Всем привет! Сегодня я снимаю метель. Да, понимаю. Сегодня я покажу, как пройти главу Адель. Сегодня работа немного затянулась. И не просто пройду главу Адель, а заспидраню очень-очень быстро. А именно как? Как же Да мне вот надоели так. эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне. Сейчас покажу. Открыть. Закрыть. Открыть, закрыть. Ну, это, можно сказать, не спидран особо, потому что балуюсь. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно 10, двинуть 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Что за шум здесь был? Подпишитесь на мой YouTube канал и ТГ. Обогатилась на Ссылка на горячем. ТГ канал в описании. Капкан. Так, погоди-ка. Что-то здесь Да. не так. Ждем. Вроде все на месте. Перевести часы, да. Это чтобы пройти голову очень быстро. Откуда этот шум? Нет, часы ты Пора покончить с этим. Ну что, пришло время покончить с этим. Сейчас я выгляну. Когда он зайдет, просто я бегу. Надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Карточку забрать. Сказал забрать. Перенесять. Валим. Ах ты тварь! Открыть. Наверх. Раз, два, три, 4. Все. Я засподрянил главу метель. Всем